Привет! Сегодня у нас этот генерал. Мощнее, чем этот бытовой аппарат, я не знаю. Ну, были там варианты. Разные там аппараты. Но они редко встречаются у нас. Но у нас вот этот. Такой мощный. Все бегают за ними. И, короче, тут поломка такая. Сейчас покажу. Что засовываешь в розетку, а он гудит. Вот он так выглядит внутри. Старенький. Подключаем в розетку. Включаем. Гудит только. Больше ничего не делает. Что? Тыкаем. Вытаскиваем из розетки. Смотрим, если вращается двигатель. Двигатель вращается легко. Нету никаких проблем. Проверяем на разбитую крышечку. Тоже все нормально, ничего не шатается. Значит, лезем сюда. Та-дам! Нашел поломку. Кондер. Надо другой конденсатор на 40 микрофарад, где аппарат будет работать. Как и работал. Нету этого аппарата никаких проблем. Единственное, кондер. Сейчас мы поставим на 35 ему и запустим. Послушаем, как он гудит. Тут должен быть на 40. Мы поставим ему на 35. Аппарат должен запуститься нормально. Никаких проблем. Единственная проблема это то, что этот маленький кондер шатается там в корпусе. Бегает туда-сюда. Поэтому надо будет купить конденсатор на 40. Как доктор прописал. Тяжелее запускается. Но запускается. Значит, все хорошо с ним. Надо поставить родной кондер на 40, подключить его, проверить. Я думаю, все будет четко. Тут тоже ничего не течет. Продуть его, почистить, и все будет нормально. Вот так ремонтируются эти аппараты. Ну этот красавец, смотрите, блин. Бахнул. Бахнул. Бахнул как бахнул. Короче, ребята, нету этой штуки. Есть такая. Чем отличается? Видите? Кабель. Поэтому что мы делаем? Надо сделать сюда такое, чтобы... Не хочу я портить вот фишки. Видите, тут фишки. Сделаем быстро, поменяем отсюда туда и все.
где-то есть, так что никому не будет мешать. Отлично. Расскажу вам секрет этого, почему я так сделал. Во-первых, это стоит вдвое дороже, чем тот. Я не знаю, может быть там тут качество больше, лучше, но тот стоит в половину дешевле, чем это, на 50%. Сейчас можем идти, подключить, проверить, как он работает. Идем. Хороший аппарат К720. Видели? Там или асфальт плохой, или аппарат хороший. Из двух одно. Ну, получился? Отличный аппарат. Хорошо работает. Всем пока, удачи. Всего хорошего.